Я очень хорошо понимаю, что такое разбитое сердце. Я чуть не вышла за того, кто меня не любил. Хотя какая любовь? Прекрати витать в облаках! Грезить любовью! Как же хочется видеть мою счастливую дочурку, которая была у меня до этой скверной истории с Роландом. Я счастлива? Счастлива. Кто меня предал? Припомни. А кто в день свадьбы меня бросил? Припомни. Я не твоя, Марианна. Эй, из-за такой мелочи. Мелочи? Вижу, наглости не занимать, раз сюда нагрянул. Если не Роланд, тогда должен быть кто-то другой. Ничего не должен. Подумай о престоле. Ты будешь сильней с королем рядом. И я сильней? Одна. Не хочу я, чтобы ты была одинока. Вернешь любовное зелье до исхода ночи, амазонка. Не то никогда не увидишь своей сестры. Я насажу твою голову на шест. Я запрещаю тебе лететь в темный лес! Я ее не защитила! Я должна ее освободить! Я должен освободить. А еще тебя должен сберечь. Ну! Сейчас же освободи мою сестру! Ой, ну не хватало еще одной принцессы. Ладно, ты хотя бы не поешь. Убей. Немедли. Но ты не увидишь своей сестры. От любовного дурмана избавит волшебство, которое сильнее, чем любое зелье. Так, выходит, волшебство, которое может побороть зелье, это истинная любовь? Да. Я заберу и вторую принцессу. Не так условились.